На черговому засіданні виконавчого комітету Сєвєродонецької міської ради, що відбулося 23 липня, розглянуто більше 20 питань. Зокрема, члени виконкому прийняли рішення про розгляд проєкту рішення міської ради про внесення змін до міського бюджету на 2013 рік. На засіданні виконавчого комітету був розглянуто вопрос про внесення змін в городський бюджет 2013 года. Як ви знаєте, ми уже об этом говорили перед тем, как питання об змененні бюджету. выносится на сессию городского совета, он должен пройти обязательно рассмотрение на исполнительном комитете городского совета. Таковы требования законодательства на сегодняшний день. И такой вопрос был рассмотрен. В части были внесены изменения в городской бюджет, в результате чего были выделены деньги на проведение целого ряда ремонтных работ в нашем городе, те, которые на сегодняшний день очень и очень назрели. В частности, были выделены деньги на ремонт кровли в Северненском троллейбусном управлении. Были выделены деньги на ремонт кровли в жилых домах города Северодонецка. Это по адресу Октябрьская, 24, Донецкая, 36, Гагарина, 80, Строителей 13А, Строителей 5А, Новикова, 23Б, Космонавтов, 9, Менделеева, 58, Партизанская, 35. Курчатова 5, Октябрьская 19. На ремонт э, крыш этих домов будет предлагаться сессии городского совета выделять деньги для проведения этих ремонтов. Также было принято решение исполком городского совета выносить на сессию совета вопрос о ремонте оголовков в жилых домах. Это оголовки, которые расположены в ведомстве ЖЭКов Злагода, «Добробут» и «Ритм». Это очень важное направление работы, поскольку оголовки э, жилых домов – это вот те надстройки вентиляционных каналов, которые жители города могут видеть на крышах жилых зданий. Без этих надстроек, в принципе, невозможно и нельзя эксплуатировать любое газовое оборудование в жилых помещениях домов, потому что должна быть соответствующая вентиляция. И Праве газоснабжающая организация запретить использование газового оборудования в жилых домах там, где разрушены такие оголовки. Это безопасность жителей, которые живут в этих домах. Поэтому оголовки должны ремонтироваться и содержаться в надлежащем состоянии обязательно. Вот на эту важную работу также будут выделяться деньги. Было принято решение о необходимости выделения денег на ремонт лифтов, которые простаивают нас в городе. А также будут выделяться деньги на разработку технической документации по реконструкции восточной трибуны в США номер два. На засіданні взято довідомо інформацію про роботу координаційної ради з питань розвитку підприємства у Сіверодонецьку за перше півріччя цього року. До складу координаційної ради входять 12 осіб: представники влади, бізнесу, профспілок та громадських організацій підприємців. На засіданнях координаційної ради обговорюються різноманітні питання підприємництва та питання, що пов'язані з проектами регуляторних актів, що приймаються на рівні міської ради. Серед інших прийняті рішення про захист прав малолітніх, встановлення режиму роботи деяких об'єктів, надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами тощо.